Жил-был подпасок. Задумал он странствовать и отправился в чужие края. Шел и пришел в один город и решил там остаться, если найдется работа. Удалось ему договориться с королевским пастухом, и стал он у него подпаском. «Только я, — говорит, — хочу 3 раза в день мясо есть, а другой платы мне не надо». Согласился королевский пастух, в первый день дал ему отдохнуть, а овец спасти не посылал. На второй день дал большое стадо, а сам с ним пошел показать, где пасти. Пригнали они стадо к самому лесу, густому да темному. И говорит пастух: «Видишь вон те луга в низине? Там и паси. А в лес с ними не забирайся, и сам пропадешь, и овец погубишь». «Это почему же?» «А потому, что в лесу живут чудища-великаны, головами до ветвей достают, всех встречных убивают. Королевскому войску с ними не справиться, их никакое оружие не берет». На третий день подпасок уже без пастуха за дело взялся. Кое-как, но управился, погнал стадо. По дороге глянул, а возле самого леса трава прямо загляденье. Пустил он овец на опушку, те наелись досыта. И никаких великанов не видать. Пригнал он овец вечером домой, пастух ему и говорит: «Овцы-то перекормлены, не как в лесу пас». Подпасок отнекивается, а сам что ни день, то все дальше и дальше в лес овец пускает. Посматривает, но великанов не видно. Недельки через 2 добрался он со стадом до толстенного дуба. Глядит, одна ветка у дуба отрублена, а на срезе надпись: «Под этим дубом закопан пламень-меч, великанья смерть. Кому счастье сюда прийти, пусть меч из земли добудет. Он великанов обманет, по одному бить их станет». Испугался парень поначалу, стало быть, и вправду великаны где-то поблизости. Выгнал он овец из лесу, но наутро взял с собой лопату, оставил овец на опушке, а сам бегом к дубу копать взялся. Выкопал деревянный сундук, открыл, а там меч. Светится, как огонь. Весь день он его носил, но великанов не видать. Но вот на другой день, только он с овцами в лес, глядит, что-то навстречу движется, и не понять, то ли это дуб без ветвей, то ли еще что-то. Все ближе, ближе, да это же великан! Огромный, толстый, гора горой, а на плече у него дубина железная, с оглоблю. Подходит великан и говорит: «Что тебе в лесу надобно, червячок? И я тебя этой дубиной, как муху, прихлопну, мокрое место останется». «Бей меня сверху!» — кричит подпасок, а сам стоит, меч в руках держит. Замахнулся великан на него сверху,
Отскочил подпасок и ударил великан по земле, да так, что дубина в землю на 3 сажени ушла. Тут подпасок подскочил к великану, рубанул его под колено, выше-то не достать, перебил жилы, и повалился великан на земь. И посек подпасок великана на куски, убил. Потом до вечера овец в лесу пас, все по сторонам глядел, да так никого и не увидел. Наутро только он овец в лес загнал, второй великан ему навстречу с такой же дубиной. «Ты, — кричит, — червяк поганый, брата моего убил, да я тебя в пыль разнесу!» Отбежал подпасок к дубу, замахнулся великан, а подпасок в сторону. Ударила дубина по дереву, из рук великана-то и вылетела. Подбросился к нему подпасок и расправился с ним, как с первым. Весь день потом поглядывал, не покажутся ли еще великаны, но никого не было. Зато на 3-й день едва подпасок влез, а 3-й великан тут как тут. Размахнулся и швырнул дубину в стадо. 150 штук овец разом убил. Видит подпасок великан-то безоружный, подскочил к нему и посек, как первых 2. Посек, поглядел, половина стада побита. Заплакал он, увел остаток стада подальше в лес на густую траву, оставил их там и пошел искать, где те великаны живут. И вот приходит он в красивый замок. Входит никого. Только на столе чашка кофе стоит. Выпил он кофе, глядь, кусок хлеба лежит. Сунул он его за пазуху, стал еще осматриваться. Видит, на стене охотничья сумка. Сунул он туда руку, пошарил, вынул, золотая дудочка. Он в нее возьми и подуй. Тут загрохотало по лестнице из подвала, и вбегает в палату офицер, красавец писаный, и спрашивает, чего надобно, какую услугу оказать. Дескать, он их избавитель, давно им это было предсказано, что он придет, 3 великанов убьет и всех пленников освободит. Еще есть великаны? Больше нету, мы одни в подвале, нас там 3000. Были мы у великана во власти, а ты нас вызволил. Берет офицер трубу, трубит, и как повалит из подвала войска, все 3000. Благодарят подпаска, честь ему отдают, словно королевичу. А офицер расспрашивает, как он жил-поживал, пока до этих мест добрался, нет ли у него какой-нибудь заботы. Подпасок отвечает: 150 овец убил у меня 3-й великан. Что делать, ума не приложу. Офицер тут же доктора вызывает и 2 помощников. Доктор берет мазь, идут они к убитым овцам. Мажет доктор убитой овце нос, та оживает и бегом в сторону.
а двое помощников стадо собирают. Те двое так при стаде и остались до вечера, а остальные стали подпаска по замку водить, сокровища показывать. И напоследок привели его в один погреб, а там колодец, и вода в нем, как огонь, светится. Наклонился он поглядеть на такое чудо, а его хвать за ноги и в тот колодец головой опустили. И тут же вытащили. Испугался подпасок, еле опомнился. А офицер уже ему волосы гребнем расчесывает. А волосы-то золотые. В том колодце золото делалось и держалось жидкое, как вода. Только если вынешь, затвердеет. Целый день провели они в замке, радовались. Настал вечер, пора овец домой гнать. Обвязал подпасок голову старой тряпкой, чтобы никто не увидел золотых волос, и погнал овец. Встречает его королевский пастух, ворчит. Что припозднился? Ох, чую я, в лесу пасешь. Подпасок отнекивается. Подумал пастух, паси где хочешь. Лишь бы худо не было, да овцы были сыты. И оставил его в покое. И долго еще так было. Подпасок овец выгонит, в лесу их вместо него помощники пасут, а его самого в это время в замке королевичем наряжают. Но вот король того королевства объявил по всему свету, что свою единственную дочь и всю власть отдаст он тому смельчаку, кто сумеет верхом на коне 3 раза въехать к ней по стеклянной в горе в такие-то и в такие-то дни. Настал первый день. Собралось множество королевичей, княжичей, вельмож всяких возле горы. Один за другим въехать пробуют, да никак. Кони ломают ноги, бьются в кровь. Пастух велел подпаску идти туда смотреть, но он не захотел. Погнал свое стадо в лес. А офицеры переодели его там королевичем, вороного коня ему вывели, подковы у коня алмазными шипами, вся сбруя серебром выложена. Сел он на коня и подъехал к горе. Никто его не знает, но место дают. Ударил он коня шпорами и враз на гору взлетел. Весь народ изумился. Откуда он такой взялся? Выходит к нему из своих палат королевна, приветливо кланяется, подарок подает в знак победы. Принял он подарок, вскочил на коня и поскакал вниз. Те внизу думали, что он с ними говорить будет, а он прочь умчался. На второй день подвели ему офицеры коня в яблоках, вся сбруя золотом выложена. Подъехал он к горе последним, а ему уже место очищено. Но все сговорились заступить ему дорогу на обратном пути. Дивились они и богатству его, и волосам золотым. Королевна его снова от всего сердца приветствовала, подарок ему поднесла, но спросить его,
откуда он не посмела. Он поначалу сделал вид, что спускаться будет в том же месте, где выезжал. Все там сгрудились, а он повернул коня туда, где пусто, и ускакал прочь. Вот пригоняет он вечером овец домой, старик-пастух, и говорит ему: «Вот видишь, пошел бы ты вчера, да нынче повидал бы чудес. Кони ломают ноги, никто въехать не может. Один чужестранный принц с золотыми волосами неизвестно откуда появился, никто его не знает. Он уже 2 раза на гору въезжал. Завтра его ловить будут. Поставят вокруг горы все королевское войско в 3 ряда саблями наголо и поймают. Сходи, погляди, а овечкам сено зададим». Промолчал подпасок, а наутро говорит пастуху: «Дело мне до ваших чудес. Принцы и без меня разберутся, а вот овечки криками зайдут. Пойду-ка я их пасти». Посмеялся над ним пастух. «Дурачок ты, — говорит, — и упрямый, будто осел». Загнал подпасок овец в лес, а там уже готов ему замечательный сивый конь. Вся сбруя бриллиантами выложена, аж в тени светится. Подъехал он к горе, войско перед ним расступилось, взлетел он на гору, как и в те 2 раза. Подала ему принцесса 3-й подарок, а он снял с себя золотой крестик, камнями выложенный, 1 000 000 ему цена, и ей поднес. Обрадовалась принцесса, спросила его, откуда он. Ответил он ей: «Издалека». Вскочил он на коня, пришпорил его, и прянул конь с горы над головами всего войска. И ускакал бы он невредим, да вокруг за кустами еще солдаты прятались, чтобы его поймать. Выскочил один солдат, хотел его остановить, да не справился. Уж больно он быстро мчался. Тем солдатам было дозволено его легко ранить для отметки. Тогда замахнулся солдат саблей и угодил ему по ноге как раз над стременем. Сабля сломалась, кончик в ноге застрял. Приехал подпасок в свой замок, сняли его с коня, ногу мазью помазали, она вмиг зажила. Только метка осталась, тоненькая такая. Пригнал он овец под вечер домой, старик-пастух ему и говорит: «Вот оно, твое упрямство. Мог сегодня такое увидеть, что никто никогда не видел. Да проворонил, и теперь не вернешь». Через 3 ряда войско перескочил чужестранный принц и все-таки удрал. Но поранили ему правую ногу, и теперь-то наверняка сыщут. Король ждет, принцесса ждет, когда принц появится, а того нет, как нет. Подпасок пасет себе овец и пасет. И вот однажды увидала королевна, как он овец домой гонит, и говорит служанке: «Этот подпасок так хорошо овец пасет. Даже приятно посмотреть, как они весело домой бегут. А обувка у него худая, жалование, видно, малое. На, снеси ему пару золотых,
Пусть он обувку новую купит и шапку. Стыдно, чтобы королевский слуга на голове такую рвань носил. Отнесла ему служанка деньги и королевны слова передала. Взял он золотые монеты и кинул пастуховым детишкам под ноги. «Эй, ребятишки!» — говорит. «Берите и играйте. У нас дома детвора только таким золотом и играет». Пошла служанка к королевне и рассказала, что видела. Решила королевна, как и пастух, что он подпасок-то дурачок. А он все пасет овец, да пасет. А король ждал, да и повелел своим звездочетам: «Прочитайте по звездам, где этот человек, который от моей дочери 3 подарка получил и оставил ей взамен такую дорогую вещь». Читали звездочеты по звездам, читали и вычитали, что он королю служит и хлеб королевский ест. Всех князей, графов, генералов, придворных, всех король перебрал, не нашел. Снова велит по звездам читать. Все точно, говорят звездочеты. Он в королевском доме и хлеб королевский ест каждодневно. Снова велел король осмотреть всех от мала до велика. Не нашел. Задумался король. Глядит, а тут подпасок овец домой гонит. Вызвал король старого пастуха, спрашивает: «Этого подпаска твоего осматривали?» «Никак нет, ваше величество. Он у нас полудурок. Сиятельнейшая принцесса ему 2 золотых послать изволила на обувку. Так он их детишкам кинул. У него, де, говорит, дома детишки таким золотом играют. Так оборванцем и ходит». «Вот так новость!» — кричит король, и в овчарню. «Эй, подпасок!» — говорит. «Чего у тебя голова завязана?» Отвечает подпасок: «Ваше величество, болит она меня уж, 3-й месяц пошел». Король дерг повязку, а под ней золотые волосы. «Видал, — говорит пастуху, — держишь в доме, а кого не знаешь». Взял король подпаска за руку, повел к королевне. Та его сразу признала, хоть одет он был в простой одежде. Стали они его расспрашивать, он им все рассказал. И как великанов он побил, и как всем добром их завладел. И сказал тогда король: «Вольно ж тебе было на Стеклянную гору ездить. Ты ж и без того мою дочь заслужил». Отправил король гонцов к великанскому замку. Все там нашли, и 3 подарка королевны, и кончик сабли обломанный. Принесли королю и стали готовить свадьбу. А в день свадьбы вывели все войско из замка, все сокровища в город перенесли. 6 недель был праздник. В последний день возвели подпаска на престол, и стал он добрым королем для всех людей. Коли жив, то и живет красно, коли нет,
кто спит в земле давно. Давным-давно, когда на свете чудеса творились, да волшебники и колдуньи водились, жил в одной деревушке бедный крестьянин по имени Бартык. У других людей и кони, и коровы в хозяйстве, а у него одна серая уточка. А какая от нее польза, если она даже яиц не несет? И все только за Бартыком, точно собачонка, бегает и весело покрякивает. Но Бартык очень любил свою уточку и во всем ей угождал. То охапку свежей травки принесет, то лебеды посочней на лугу нарвет, а то на руки возьмет и к чистому прозрачному ручью отнесет. Пустит утку на воду и приговаривает: «Плавай, плавай, моя уточка». Вот как Бартык о своей уточке заботился. Отправился он как-то за сочной лебедой да зеленой ряской, что затянуло озерце в соседней долине, и решето прихватил с собой, чтобы ряску сподручнее было черпать. Идет он каменистой тропкой, весело насвистывает, да красотой гор любуется. И вдруг остановился, как вкопанный. Почудилось ему, ровно его кто-то передразнивает. Постоял он, постоял, послушал, послушал и дальше пошел. Небось, эхо, думает. Отошел он немного и опять приостановился. Нет, не эхо. Совсем близко кто-то свистит. Это тоненько да тихоненько. Огляделся Бартык по сторонам. Нет никого. Хотел дальше идти, но тут чей-то голос слышится. «Бартык, помоги!» Бартык опять по сторонам огляделся и опять никого не увидел. «Как же я тебе помогу, когда не знаю, где ты?» — говорит Бартык. «А ты к можжевельнику наклонись», — отвечает тоненький голосок. Подошел Бартык к можжевеловому кусту, что в стороне от дороги рос, наклонился пониже и видит, под кустом змея лежит. Голову подняла и шипит с присвистом. А на голове у нее корона из росяных капелек, как алмазная, блестит. Смекнул Бартык, непростая эта змея, а царица змеиная. «Положи меня в решето», — зашипела змея, «да вон на ту горку отнеси, а я в долгу не останусь, награжу тебя». «Отнесу, госпожа царица», — отвечает с поклоном Бартык, «и награды за это никакой мне не надо». Положил он змею в решето и понес, куда она велела. Пришел на место, змею осторожно на траву опустил и уходить собрался. Тут змея зашипела с присвистом. «Наклонись-ка, Бартык, пониже. Хочу я тебе царскую милость оказать». Не посмел Бартык ослушаться, наклонился. Змея зашипела, и на Бартыка словно теплым ветром повеяло. А змеиная царица и говорит: «Наделила я тебя силой волшебной. Теперь захочешь, бурю, грозу свистом вызовешь, скалы с места сдвинешь.
Придет время, тебе это пригодится. Ну, забирай свое решето и спускайся в долину. Там повстречаешь ты войско. Во главе войска король на кауром коне будет ехать. Смотри, про волшебную силу не забудь. Поклонился Барток змее до земли, решето взял и стал спускаться в долину к тому озерцу, что ряской затянуло. Вот идет он каменистой тропкой и вдруг слышит позади конский топот и ржание. Оборачивается, глаза от яркого солнца рукой заслоняет и видит, войско скачет. А впереди на кауром коне король в пурпурной мантии. На голове корона точно солнце горит, а в руке скипетр камнями драгоценными поблескивает. «Эй, ты кто такой?» — окликнул его король. «Бартек, милостивый король», — отвечает крестьянин. «Бартек?» — переспросил король. Знать непривычно для королевского уха простое крестьянское имя. «Послушай, Бартек, я устал и хочу отдохнуть. Говори, есть здесь поблизости корчма, где можно переночевать?» «Нет здесь поблизости корчмы, милостивый государь. А усадьба?» «И усадьбы нет, милостивый король». «Где же нам на ночлег остановиться? Я устал, и воины мои устали. А отдохнуть нам во что бы то ни стало надо. Ведь мы на войну идем». «На войну?» — испугался Бартек. «Да ты не бойся». Король снисходительно улыбнулся и взмахнул скипетром. «Мы в 2 счета врага одолеем. Но перед битвой отдохнуть бы не мешало. Скажи, нет ли поблизости какой-нибудь избушки, где бы я мог преклонить королевскую голову? Коли не побрезгуйте, располагайтесь в моей хате». Король согласился. Вот въезжает он к Бартеку во двор, и сразу же ему на глаза попадается серая уточка. Уточка навстречу своему хозяину спешит и весело покрякивает. У короля аж слюнки потекли, до того ему жареной утятины захотелось. «Эй, слуги!» — гаркнул король. «Я голоден. Поймать утку и зажарить». Как услыхал это Бартек, на колени перед королем повалился и просит: «Милостивый король, не вели мою утку убивать. Найдется в хате молоко, хлеба краюшка да крупы мешочек. Ешьте, пейте на здоровье, а утку мою не убивайте. Сам я ее выходил, выкормил, от ястреба спасал, от холода укрывал». «Да как ты смеешь, мужик, моей королевской воле перечить?» — закричал король и затопал ногами. «Эй, слуги, поймать утку!» Послушные слуги разбежались по двору, бедную утку ловят. «Что тут делать? Как быть?» — думает Бартек. А король смотрит на него и усами грозно шевелит. Тут вспомнил крестьянин змею в короне и решил свою силу испробовать. Вскочил с колен, да как свистнет. Еще свист не умолк, а уж ветер налетел. Дунул, все перемешал, взбаламутил, закружил. Смотрит Бартек,
Король по воздуху несется, за ним пурпурная мантия развивается, а воины, как осенние листья, по ветру летят. Кто над крышей кружит, кто над деревьями. Вот ветер зашвырнул короля на крышу. Король в крышу вцепился, чтобы не упасть, и орет во всю глотку: «Караул! Спасите! Слуги, ко мне!» А слуги, ветром гонимые, проносятся мимо. «На помощь!» — кричит король, но толку никакого. Помощи ждать неоткуда. А Бартек за бока схватился и хохочет, потешается. «Ну что, король, — говорит он, — расхотелось тебе мою уточку есть? Дай мне королевское слово, что утку не тронешь. Я ветер остановлю, и ты с крыши на землю слезешь». «Не нужна мне твоя утка, — простонал король. — Сделай милость, уйми ветер. Бартек свистнул, и ветра как не бывало. Не успел король с крыши слезть и на землю ступить, как зычным голосом закричал: «Эй, слуги, вяжите дерзкого мужика, а утку на обед жарьте!» «Ах, вот ты, как королевское слово держишь!» — говорит Бартек. «Ну, погоди же у меня!» И опять свистнул. Еще свист не смолк, а молнии уже сверкают, гром грохочет, земля дрожит, небо на части раскалывается, вот-вот на короля и его слуг обрушится. Испуганные слуги к королю жмутся, а спрятаться некуда. Кругом огненные языки полыхают, будто землю дотла жечь хотят. Струсил король, пощады запросил. Опять поверил Бартек королевскому обещанию. И еще не затихли в горах раскаты грома, а король уже велит Бартека связать, а утку зажарить. «Коли так, пеняй на себя, и пощады больше не проси». Не на шутку рассердился Бартек, да как свистнет. И тут хлынул дождь. Обрушились с неба на землю потоки воды. Король с придворными стоят по уши в воде, а вода все прибывает и прибывает. Того и гляди, совсем их затопит. А Бартек на сухом месте стоит и смеется. «Бартек, спаси нас! Останови дождь!» — захныкал король. «Не нужна мне твоя утка. Честное королевское слово». Но Бартек не поверил королю, ведь тот 2 раза его обманул. Тут придворные да челядь стали Бартека просить, чтобы не губил он их за королевские провинности. Жалился над ними Бартек и остановил дождь. Вода мигом впиталась в землю, тучи рассеялись, выглянуло солнышко, землю стало сушить. Король приказал пурпурную мантию на сук повесить. А когда она высохла, придворные взяли ее и на плечи Бартеку накинули, а потом отняли у короля корону со скипетром и тоже Бартеку отдали. «Будь нашим королем, ты лучше и могущественнее его», — сказали воины. «Едем в столицу, занимай трон и правь нами по справедливости».
Бартек не стал отказываться. На королевского коня вскочил, поправил съехавшую на бок корону и хотел уже скипетром взмахнуть, знак к отправлению дать, да вдруг на землю вскочил. Про серую уточку вспомнил. «Как же я без нее уеду?» — говорит он дружине. «Я ее вырастил, выкормил, от ястреба спасал, от холода укрывал. А она со мной горе мыкала, пускай теперь доли счастливой отведает, во дворце поживет». Вскочил Барток в седло и утку в желтый клюв поцеловал. Глядь, не утка перед ним на коне сидит, а красавица, королевна прекрасная. «Злая волшебница в утку меня обратила, а ты избавил от злых чар», — молвила королевна и поцеловала Бартыка. Поехали они в столицу и зажили припеваючи в королевском дворце. А злой король в избушке-развалюшке стал жить, да дрова рубить.